Сезон открылся. Вместе с ним открыть счеты новым жертвам трагедии на воде. С начала года уже зафиксировано 15 случаев, поэтому МЧС в очередной раз предупреждает об опасности купания на неофициальных пляжах. За весь прошлый год было 90 утопленников, а с начала сезона нынешнего уже 15. Последняя трагедия произошла в областном центре. 12-летняя девочка пошла купаться на берег Днепра возле гипермаркета Ашан, но не смогла справиться с сильным течением. Внаслідок того, що була сильна течія і понесло, вона, мабуть, вибилася з сил і потонула. Через деякий час водолазами станції номер 1 рятувальною вдалося її відшукати, підняти на поверхню. Як з'ясувалося, дівчинка захлинулася. Если уж так тянет к воде, надо ходить на официальные пляжи, говорят сотрудники службы МЧС. Туда, где работают спасатели. На диком пляже вытаскивать из воды может оказаться попросту некому. На жаль, большинство таких случаев втрапляется в непростосованных местах. Там, где люди самостоятельно рискуют, так и, на жаль, бывает и производят до загибели. Поэтому всех любителей пляжного сезона МЧС призывает проявлять сознательность и соблюдать элементарные правила безопасного поведения на воде. Не купаться пьяным, плавать не более 20 минут, не переохлаждаться, не нырять в незнакомых местах.